собирались дети радостно, толково, а попали в сети злого птицелова. Птицелов тот зоркий, строгий и бесстрашный, видит все с пригорка, он и ночью бдящий, он печужек малых знает все повадки, пишет ручкой алой в детские тетрадки. И покуда матери хором замолчали, и покуда вспомнили девичьи печали, и покуда матери хором наливали, он силки раскинул, тут вы и пропали. Легковерны бабы и птенцы наивны, голодают вместе, выть кричит надрывно, а по лесу шорит косолапый мишка, в материнском хоре мрачная интрижка. Наедятся птахи ведьмакова плова, отдадут их скопом злому птицелову, и наступит в стае черное мучение. Он с утра приставит всех птенцов к учению. Четыре хватит или пятый еще дать? Или что? Да. Я могу крышку закрыть. Там крышки. Давай! Дай мне, пожалуйста. И мне хочется карта. Я помню, вот мы сидели, ну пусть география, любая, там, не знаю, там любой урок мы сидели. Я не буду мечтать! Сейчас ходите, сейчас пока завалим. Тени косматой ели, нагнутую дугой, качает черт качели мохнатую рукой. Безумствуйте покуда, наивные юнцы, вас матери отдали, забросили отцы. Взлетает на канате скрипучая доска, приходит на закате нездешняя тоска. Скользит незримой тенью за спинами, приученный к терпению недремный птицелов. Казалось, птицелова нет,
казалось, растворился след в дубраве темной и глухой. А утром нега и покой, а утром в школу не идти, лежи в постели и свисти, и стенку пятками чеши, и девчиши, и мальчиши. Не скоро осень и дожди, но дух шумел, не жди, не жди. Он не отступит, он таков, неутомимый птицелов. Шахов, где Шахов? Вы виноват, Шахов виноват. Потом, примирясь с неизбежным, готовились к долгий полет и чистили перья одежды, повалились, кто раньше встает. Ну что же, теперь с позаранца придется пернатым вставать и брать ненавистные ранцы, и, как ни противно, залетать. А солнце, садясь за болото, вздохнуло из темных стволов. Охота вам или неохота, но выиграл лихой птицелов. Закончились дни золотые, готовьте в дорогу птенца. Щебечут юнцы дорогие и славят удачу ловца. Смотрите, я класс! Заговорим они ребенок! Заговорим они ребенок! Это сначала! Обалдеть! Так идет веселый дизель с палкой птицей и котомкой через горц, поросший лесом вдоль по рынским берегам. По
тюри, Нии дубова, по Саксонии сосновой, по Вестфалии узина, по Балаву, по Балаву, по Балаву, по Бари хреной. Марта, Марта, надо плакать, если дидель ходит в поле, если дидель свечет птицу и смеется невзначай. Трудно дело птицелова, заучи поводки птичьи, помни время перелетов разным по свистам свисти, но шатаясь по дорогам, под заборами ночуя, дидель весел, дидель может песни петь и птиц ловить. В бузине сырой и круглой соловей ударил дудкой, на сосне звенят синицы, на березе зяблик бьет, и вытаскивает дидель из котомки заповедной приманка, и каждой птице посвящает свой манок. Дунет тот манок бузинный, и звенит манок бузинный, из бузинного прикрытия отвечает соловей. Дунет тот манок сосновый, и свистит манок сосновый, на сосне в ответ синицы рассыпают бубенцы. И вытаскивает дидель из котомки заповедной самый легкий, самый звонкий свой березовый манок. Он лады проверит нежно, щель певучью продует звонким голосом, береза под дыханием запоет. И заслышав этот голос, голос дерева и птицы, на березе придорожный зяблик загремит в ответ. Над проселочной дорогой, где затих тележный грохот, над прудом, покрытым ряской, дидель сети разложил. И бредни зеленый снизу, голубой и синий сверху, мир встает, огромный птицы свищет, щелкает, свинит. Так идет веселый дидель с палкой птицы и котомкой через гард, споровши лесом, вдоль по Рынским берегам. Ну вот, все сначала. Эта попытка будет удачной. У меланхолического триллера всегда счастливый конец. А у хорошего птицелова из гадких утят в конечном счете всегда получаются прекрасные лебеди. На крыло! Поехали! Вам взлет!